ребята, с вами Маринад, и сегодня я снимаю видео. Я думала, что пора делать качественный контент, пора не снимать какое-то говно, пора делать звук, делать качество, делать сценарий, читать по сценарию. А потом такая, мне нечем заняться, и я решила снять для вас очередное такое никому не нужное видео. Сегодня главным героем моего видео буду не я, а будет мой самый любимый и лучший друг. И это холодильник. Сегодня под названием видео вы уже догадались, что я снимаю видео, что в моем холодильнике. И мы вот так вот открываем его. И вот так вот он выглядит. Да, на самом деле ничего интересного, но я почему-то так люблю смотреть видео у видеоблогеров, типа, что в моем холодильнике, я прям обожаю. И пофиг, что моей головы не будет видно. Извините, я сегодня так по-домашнему, ну да ладно. Стоп. Начнем сверху вниз. Сверху лежит, как это называется, тоник с лимонным вкусом. Вот такой вот. Дальше здесь лежит шоколадка из Сталина. Я недавно ездила в Сталин. Здесь у меня лежит тонкий лавашек. Вот такой вот. Здесь у меня лежит зелень. Там укропчик, кинза, петрушка. Всякие варенья. И помидорки в желе. Да. Здесь вся полка у меня заполнена вареньем. Просто понимаете, вся абсолютно полка. Там вот до конца заполнена вареньем. Еще у меня лежит сметанка. Кстати, она прошлогодняя. Причем, как и все продукты в моем холодильнике, кроме молока, наверное, и кроме лаваша, наверное, да. Здесь лежит ряженка. Я обожаю ряженку. Обожаю ряженку. Далее у меня здесь лежит творог, молочко. И там тоже пару баночек с вареньем. И здесь у меня такая вот мисочка. В ней лежат апельсинки, лимончик, мюсли и карамельки и конфетки, которые остались с новогодних подарков. Кстати, эти конфетки подходят мне по цвету. Вы типа видите, они в одной цветовой гамме. Вот. И я опять за вас перед камеру. Ну да ладно. В вот этой вот части да. Вот в этой вот части у меня лежат яйца сверху. У меня все белые яйца и одно такое вот коричневое яйцо. Здесь у меня лежат лекарства, которые должны храниться в холодильнике. Здесь что в бутылке, я не знаю. Здесь у меня лежит майонез, сыр обычно российский, потом масло крестьянское. Ну, здесь еще лежит имбирь, васаби. Здесь у меня лежат два завтракашних йогурта, чтобы их завтракать. Потом лежит еще здесь вот это вот соевый соус для суши. Еще у меня есть лимонный джем. Это какой-то непонятный бальзам, наверное, это сирень бабушка давала. И еще у меня здесь лежат опята. Я очень люблю жареную картошечку и опяточки. Это просто муа. А морозилку мы недавно размораживали, нашу большую морозилку. Вот. И поэтому из большой морозилки в маленькую мы переложили фарш. Так что в этой морозилке у нас вот здесь только фарш. И здесь вот видите, там только фарш. Вот фарш. У нас очень много фарша.
вообще сегодня из еды у нас есть купаточки. Вот они получились слишком жареные. Еще у меня есть жареная картошечка. Ничего не видно, ничего не было. Кстати, зацените мою очень крутую кружку. Мне почему-то она так нравится, и она прям такая новогодняя, прям. Еще одну мою кружку. Ой, здесь что-то есть. Вот такая вот большая белая кружка с сиреневенькими. Кстати, она ко мне подходит. Тоже надо сделать фоточку. С сиреневенькими пятнышками и с надписью Milk. И да, кто еще не подписан на мой инстаграм, если вы вдруг допустили такую ужасную ошибку, то обязательно подписывайтесь. И еще у меня есть, я занимаюсь конным спортом, и у меня есть свой личный киноблог, который я веду. Это группа ВКонтакте, так что если вам интересно, то тоже подписывайтесь на нее. Ну и это все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и пишите в комментариях, что же мне делать дальше, потому что мне очень важно именно твое мнение. И всем пока-пока!